Делаем камин своими руками, часть третья. После того, как мы возвели короб нашего камина, все гипсокартоновые части мне нужно было хорошенько зашпатлевать и отшкурить. Все поверхности я загрунтовала, и мы с детьми приступили к покраске. Это, конечно, здорово, что они сами с энтузиазмом мне помогали, но знали бы вы, как я потом заколебалась все это переделывать. Ну и ладно, зато у них останутся воспоминания, что они сами красили этот камин. На следующее утро я нанесла второй слой краски, чтобы не делать этого вечером в темноте. А когда муж вернулся с работы, наступил долгожданный момент установки нашего камина на его законное место. Камин у нас, кстати, электрический, от проверенной годами фирмы Electrolux. Наступил торжественный момент первого запуска камина. Нам еще нужно будет сделать каминную полку, повесить декор, но уже сейчас результат мне очень нравится. А вам?